Вас від бачили у вас, хто був присутній на цій акції, що сміли ці розмови про те, що е, народ не хоче зараз висловлювати якийсь там протест, що вони е, не хочуть виходити до, до вулиці. Це брехня. Е, сьогодні ми бачили дока, що. Якраз справжній äh, народ готовий доворотний готовий для того, щоб змінити ситуацію в Україні. І, äh, і це після двох-трьох тижнів äh, кампаній дискредитування äh, будь-яких вуличних акцій. І всіх проголошували, проголошували оплаченними äh, якимись там агентами кремля. то тех, тех медиев, которые сегодня с медицином, они как раз есть. Те люди, которые сделали два Майдана, которые всегда условили свою гражданскую позицию. Так что, как начало политического группы, это было, я очень задоволен сегодня. Второе, это что, как я хотел сказать, какие у нас дальнейшие планы. Мы сейчас выйдем во все регионы. Я буду собирать везде огромное количество людей, все больше и больше, больше и больше будет. И мы а, соберем подписи, мы начнем отзывать а, подписи до отзыва мажоритарных депутатов, и мы заставим эту Верховную Раду спать народ нажима со стороны народа, объявить досрочные выборы, мы заставим если создать ситуацию, когда президент Украины будет вынужден объявить досрочные выборы в парламент Украины и формировать новое большинство парламента и новое правительство, которое будет служить интересам народа а не интересам борьбы которые того, который существует. Вы сегодня видели, что несмотря на то, что там несмотря на то, что практически никакой рекламы не было, почти нет по одному каналу, то есть вообще информация не проходила, несмотря на то, что у нас вся структура, люди, которых вы видите, у нас нет еще никаких партийных посредков через структуру, таких, люди готовы сражаться. И это, я думаю, что всего сегодняшнего дня эти пары, я, я знаю, что вчера БПП интенсивно обсуждали вопрос, как меня выдворить из страны. Но этих людей не выдворить. Этих людей гораздо, еще больше, гораздо больше, гораздо больше во всей стране. Сегодняшние они не будут спать спокойно. Потому что эта история, что люди все равно устали, помылись, и воды ничего не будут делать, и они могут продолжать, что они это весь час, она сегодня закончится. Ну, все, что я сегодня хотел сказать, как я вопрос просто... пожалуйста? Скажите, пожалуйста, будете ли вы поддерживать польских специалистов в Автодоре и в Укрзалезнице? Я считаю, я считаю, что хорошо, чтобы почистили, почистили в организации, в том числе с помощью иностранных специалистов, но я считаю, что гораздо больше никаким, никакой болото не осушится одним косметическим шагами. Если у вас план у у, нас надо, у нас есть полностью надо менять управление госпредприятий. МВФ нам отказалась давать транш, если вы заметили, потому что госпредприятия как и крабились, Кананенко и Банда, и Мартыненко. Мартыненко никуда не ушел, эти все Иванчуки никуда не ушли, Кананенко все прибрал в своих руках. И МВФ нам отказалась дать транш, если вы заметили. И там прямо записал, почему. Потому что госпредприятие коррупция. А вы знаете, у этой, у этой коррупции есть имена и фамилии. И все они ведут, к сожалению, к президенту. И поэтому дальше, когда я говорю, что они вели к примеру, да, вели раньше к примеру. Сейчас все уйдут выйдут, президент. И поэтому, когда мы говорим, что там кого-то там назначим, это тоже эффект будет, что меня я в Одессе или Марушевская на таможне, или там какой-нибудь там молодой специалист, как нибудь замминистров, и сколько лет нужно зубы что вот у нас поляки сейчас. И что у нас поляки? Этих поляков сидят и выплюнут. Если даже я не смог фундаментально поломать систему, с моим опытом, какой поляк сможет? Я, я, в конце концов, Михаил Саакашвили, я не смог эту систему сломать. Поляк какой-то приглашенный? которые плюют белых этих что-то делать. Поэтому это не выход. Выход – фундаментальное изменение. Новое правительство, новое надо и новые правила игры. Открыть для народа. Вот и все. Назовите именно тех, кто профинансировал приезд сотен активистов из региона. Сейчас мы они, они, они сами они, они не могут дать ответа, кто Они сами себя Эти сказки вы расскажете получше. Эти рассказы, ничего у вас нет. Ничего. Видео чего? Видеозаписи активистов, которые не знают, зачем приехали. Я думаю, что ну, да? ну, я не знаю, кто же платит. не знают, как -то... Извините, что, бензина, а... что в, в... Вы, вы не что вы, вы, вы не знаете, что вы не знаете. будете <палкиваем»>. чушь рассказывать, что люди не знают, чего они сюда приехали? Да, да, именно так. У нас есть... Да вы <палкиваем> <палкиваем> что? Мы провожаем этих людей. что? Да вы что? Да вы что? Эти провокации устраивают свои собственные бабушки. Я если знаю, у вас я знаю, а, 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 я знаю, я знаю, я я знаю, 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 я привезли, рассказывают вы, uh, текст, декретар, вы, Ничего вы, не получилось. Следующий, вопрос. вопрос. Я не буду на проплаченный типов отвечать. Следующий вопрос. У нас тут проплачих нет, том-то да, не -то -то и вот те коли, не, мы проплачили, вы проплачили, вы проплачены, а те люди, те люди вы проплачены, а те люди, которые сюда пришли, том-то и проблема. Проблема тех людей, которые вам платят, что первый раз они увидели огромное количество людей, которым никто не платит, вы и они вы будут, они будут, вы они будут собираться все больше и мне. больше и больше. и больше. Платите вы мне, пожалуйста. А я не буду вам платить, я никому не покажу мне денег. Вы даже а платят, шал, перекупите меня. Да. Вам платят грязные у меня денег нет, оставьте у меня покой. Следующий вопрос. Так, Фракції, треба... і, звичайно, Но я очікую від цих фракцій, що вони теж стануть і скажуть, що Рада вичерпала себе, що треба потрібна зміна. І всі це розмови про те, що та, я згоден з ними, що треба змінити виборчий закон. Я згоден з ними, що а, треба, а, треба нам а, а, змінити ну, ЦВК і, і цього ахінтовства. Я згоден з всіми цими пунктами, але. Виправдувати те, що Рада має працювати ще майже три роки, тому що у нас немає іншого закону, це, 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 це не працює. Треба щоб, ви, треба, щоб ми, треба, щоб ми всі разом сказали, що вибори необхідні, вони відбудуться і треба коли. И, как, как только так сразу. Мы, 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 мы как дом, мы сюда приведем миллион людей. Когда мы сейчас соберем по всей Украине, проведем мирные акции, легитимные. И когда, они, когда мы соберем подписи по отзыву депутатов, когда все будут знать, что эта Рада просто не сможет работать, что не, будет, не, будет, не смогут разводить дальше. И, конечно, я ожидаю от депутатов, таких как самопомощь или другие порядочные депутаты. Порядочные депутаты есть внутри БПП, порядочные депутаты есть внутри Народного фронта, порядочные депутаты есть почти во всех фракциях маленьком меньшинстве. Их недостаточно, чтобы сложить мандаты, чтобы закрыть эту раду. Но они должны озвучить, когда народ будет полностью мобилизован, требования народа. К счастью, внутри рады есть люди, которые будут прислушиваться к мнению народа, будут это мнение озвучивать и будут, будут дальше значит, проталкивать законный процесс. Мы за легитимную смену правительства рады. Я не призывать никому, э, никого революции или к Это исключено. Это не наш метод. Второй, третий Майдан не нужен. Нам, у нас был второй Майдан, он должен, быть, закон, он должен закончиться. Он должен закончиться сменой власти настоящей. Новыми правилами игры. Вот и все. Поэтому нет, а, когда говорят, что враг это использует в своих враг использует вот то, что сейчас происходит. Разброд, шатание, э, экономическая стагнация, коррупция, отсутствие международной помощи, потому что МФ тоже не дает раньше, и все меньше и меньше международной поддержки. Вот это и будет использовать враг. Как только здесь будет новая правительство, реформа, везениями виз, с новыми людьми, э, с поддержкой народа, весь мир опять будет нас поддерживать. И тогда уже враг не сможет нас убить, вот сейчас. Кто самые те люди, с которыми вы, вы готовы противостоять в парламенте? Рас... Каким образом будут проводиться? на втором месте сейчас по демократическим. Я, извините, вот вы увидите в ближайшие недели. Рух новых сил будет абсолютным лидером вместе с другими проевропейскими демократическим силами. Я в этом совершенно не сомневаюсь. У людей есть потребность новых сил, новых лиц, которые не были заманом. Все эти люди, о которых вы говорите, они вокруг и около ходят уже 25 лет. Они сейчас власти, плод от плоти. Вы что мне будете рассказывать, что, например, представители БПП в Одессе, они что, по украински Они были такими же оригиналами, они бегались с этими георгиевскими лентами, они кричали Россия. Вы мне будете рассказывать, что да, члены парации президента, они про украинские, ничего не про украинские. Они грабят Украину, они не любят Украину, и более того, часть из них активно всегда любила Россию. И они мне будут рассказывать, что мы сейчас Путина представляем. Да эти люди, эти гончаренки, эти гол голуби, как конкретные фамилии, имена, это все, это все вассалы Путина и России. И они будут рассказывать мне, что если мы их не сохраним, и если уйдет, например, Марушевская туда, или любой из этих молодых людей, то они будут пророссийскими. Конечно, это не так. Поэтому мы будем э, дальше идти, и выйти. И у нас есть программа. Мы не просто, давайте отберем. Снижение налогов. Реальная борьба с коррупцией. Реальное изменение полностью госаппарата. Реальное упразднение половины, больше половины государственных учреждений. Реальное сокращение полной чистки госаппарата. И реально, реальные посадки. Без этого ничего не пойдет. И, и, это, это не, не, фантазия, как я рассказываю, это дело своей жизни. Я знаю, как это делать. Я собираюсь вместе с другими людьми, новыми украинцами, новыми украинцами, которые новые лица, новые личности во власти, лица неправильных слов, может быть, мы вместе это все делаем. Обязательно это получится. Готовы ли сократить количество госаппарата чиновников и количество депутатов Верховной Рады? Да, я, я, мы, я, я считаю, что правительство, то есть Количество госаппаратов нужно сократить минимум два раза. Например, я считаю, что областные администрации вообще нужно управлять. Я там проработаю, я знаю, что они вообще абсолютно ни при чем. Я считаю, что... Я, считаю, я, я против этой децентрализации, потому что эта децентрализация, это децентрализация хаоса, это децентрализация коррупции. Что мы децентрализуем? с больной головой на больную. Что, не хватает, что здесь крадут? Так сейчас еще меры и советы должны красть. Не хватает, что здесь варить сидят, еще там должны сидеть варить. Децентрализация пока не сработает. Сначала мы должны усилить власть, реально сократить ее функции, но усилить власть в функциях, чтобы она навела порядок, и потом, пожалуйста, можно все децентрализовать. А сейчас надо госаппарат минимум два раза сокращать и приводить новых людей. Это не вызывает никакого сомнения. Скажите, чем отличается рух за очищение, заочищения от руку новых сил? Которые... А, потому что там не было партии, а это партия. Это, это политическая сила, Нет, партия она еще не оформлена. Это политическая сила, которая будет... Сражаться, во-первых, за выборы, потом на выборах, и, я надеюсь, формируют новый состав большинства и новый, новый правительство. Вот и все. Это есть разница. Мы готовы, э, я готов помогать вот этим новым молодым, и людям всех его поколений тоже, но, которые новые политики, брать власть в свои руки, ответственность в свои руки. И меня все равно. Вот и вся история. Кстати, Вы представили... так же, что это президент? Не Наша не то, а война нападение на Россию на Украину. Я думаю, что Украина окончательно победит, когда здесь пойдут быстрые изменения, быстрый экономический рост. Это возможно. Это искусственно сейчас сдерживается. Нас продолжают убиваться, а у нас в стране полный бардак. Когда мы найдем порядок, враг... Все равно вообще не будет инструментов дестабилизировать Украину. Эта война рассчитана на дестабилизацию Украины. Мы должны сказать, сегодня мы упрашиваем всех, европейцев, американцев, дайте нам денег, дайте нам эти. Нам не нужно, мы не должны быть в состоянии кого-то что то упрашивать. Украина есть все. Все абсолютно. Я, меня убивает, когда мы с таким потенциалом с протянутой другой бегаем, потому что, ну, они, во-первых, не умеют управлять, во-вторых, крадут. И все это знают, что не умеют управлять и что крадуть. Так давайте менять ситуацию, и тогда уже враг сам по себе потеряет всякий интерес к стабилизации такой Украины. Она будет мощная, Украина должна стать европейской сверхдержавой. Украина должна быть великой страной. Великой страной не просто восприятие людей, великой страной по ВВП, по военной мощи, по росту экономического, по экспорту, по новым технологиям, по всему, что в Украине реально есть в виде потенциала. И тогда мы открываются вставить. Михаил вы призываете к молодым силам, но сегодня ваше окружение, ваши охранники хотели отобрать и поломать флаг партии 50. Мы пришли на открытую раду и закончили. Виявимо таку ситуацію, що завтра країна прокидається і дізнається, що новим президентом країни стаєте ви. Які будуть ваші перші, дійці, перші ну, дії, в цей перший день. Давайте не будемо яких там гіпотетичних речі зараз говорити. Ну, мене треба, щоб мене дуже важливо, щоб страна вона побачила, що влада і всі обличчя, всі, о, о, всі ці люди, які там тут робили цей бардак протягом цих 20 років, що вони... Вони пішли від влади, це головне. І друге, що є команда, а не тільки одна особистість, чи дві, чи три, а є дійсно така широка команда, яка може. І е, вона може робити реформи, і ми будемо цьому співпрацювати з усіми демократичними силами країни, тому що є демократичні сили, є порядні люди, і треба з ними співпрацювати. От і все, і немає нічого неможливого. Сьогодні не побачили протягом всіх цих тижнів. Вони кажуть, що не буде ніяких людей. Люди втомилися, вони ніколи не пойдуть до вулиці. Ну ви побачили, що є енергія, є е, це, у, цих, у цих людей і надія, і і драйв що змінити. Так їх буде. Все більше і більше і нас буде дуже багато і ми змінимо ситуацію. Ця страна належить цим людям. Ні мені, ні Порошенко, ні будь-яким. Цим людям. І треба їх повернути в руки цих людей. От і все щиро дякую вам за те, що прийшли. І тут молодь, яка в онлайн вас дивиться, цікавиться, як можна стати вашим помощникам. Ні, всі можуть, всі можуть. Можна вам багато купити? <реш> я, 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 понимаю, я понимаю, что прислали красивую девушку тебе делать, делать провокацию. Эти путешки, штучки, эти путинские штучки можете, эти штучки себе оставить оставить, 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 оставить. Мы видим, кто употребляет наркотики, мы смотрим репортажи с Рады. Мы просим репортажи с Рады. Если бы я, я что-то употреблял, вам бы мало не показалось. У меня достаточно энергии... <соцентрический> я хочу вам подарить настоящую книгу Добробаты, потому что вы подарили... <соцентрический> <Вы подлёт, соцентрический> передайте вашим хозяевам, Красавица. Передайте вашим хозяевам. Да, придаю ваших хозяйства, что сегодня у них плохая новость. Плохой день для Порошенко, плохой день для банды с, с рады, плохой день для э, борт засевших правительства, плохой день для Авакова, плохой день для всех олигархов, которые, которые все сделали, чтобы эта акция даже не, не была ощущена сегодня. Ни одному каналу не было репортажа. Плохой день. И этих плохих новостей для олигархов будет все больше и больше, а хороших новостей для украинцев будет все больше и больше пока не будет главная хорошая новость, что сменили раду и сменили правительство.